Мы часто ходим в костел, и этот костел не исключение. Здесь мы бываем на каждой неделе, мы сюда ходим на службу. И хочу вам сказать, что здесь есть очень милый домочадец. Это бездомный, и вот он тут постоянно живет. И он нахаживает много километров, видимо, по костелу за день, прося деньги на пропитание. И пьяным мы его ни разу не видели, поэтому он реально на эти деньги пропитается, походу. И вот он спит, и слышно его храп. Можете послушать сейчас. Очень мило звучит. Вживую то, что вы сейчас слышали, еще милее.